Давайте поближе рассмотрим этот фильтр для душа. Вы, наверное, слышали, что у корейцев часто бывает прекрасная кожа и крепкие зубы, и во многом это связано с очень чистой водой. Мой друг, который недавно переехал в Корею, упоминал, что состояние его кожи и волос заметно улучшилось, и он считает, что это из-за качества воды. В Корее водопроводная вода настолько чистая, что ее можно пить прямо из-под крана, и это заставляет меня задуматься о качестве воды в других местах. Напротив, многие индонезийцы считают, что вода в Джакарте не такая чистая, поэтому я решил провести небольшой эксперимент. Я недавно купил фильтр для душа, чтобы проверить, изменится ли качество моей кожи, волос и воды в целом у меня дома. Вот мой фильтр для душа. В первый день все выглядело отлично, и я даже заметил, что напор воды стал немного сильнее, что превратило мой душ в освежающую мини-спа-процедуру. Однако уже через неделю на фильтре были заметны загрязнения, и я даже видел легкий осадок на одежде после стирки. Особенно разница заметна на моих волосах. Обычно после мытья моя кожа головы зудит, но с этим фильтром зуд уменьшился, что стало приятным изменением. Даже когда я чищу зубы, я чувствую небольшой, но заметное улучшение вкуса воды. Конечно, я не врач, но разницу действительно можно почувствовать, моя кожа тоже стала чуть чище и мягче. После 2 недель использования стало очевидно, что вода в Джакарте оставляет осадок, но этот фильтр справляется с ним удивительно хорошо. Этот бренд, Sisi, использует 6-слойную систему фильтрации и стоит доступно по сравнению с другими, так что это отличное соотношение цены и качества. Честно говоря, я настолько доволен результатами, что решил заказать еще 3 фильтра для разных частей дома, например, для детской ванной и кухни. Поскольку у меня есть дети, постоянный доступ к чистой воде для меня